अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैंने आपके सामने पेश करने के लिए सहाबा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम. Сегодня я представлю вашему вниманию повествование сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, в которых они рассказывают о своих сновидениях и откровениях. Хазрат Мухаммад Фазиль Сахиб в своем повествовании рассказывает о различных событиях, произошедших в то время, когда он находился в обществе Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. Он пишет: через 5-6 дней нахождения в Кадиане, получив разрешение Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, я вернулся домой. И приехав домой, я начал проповедовать. Первым, к кому я пришел, был мой учитель. Вечером я начал проповедовать ему и его другу Мия Лалдину из касты Араи. Далее он пишет: ночью во сне ко мне пришел Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам. Он был опоясан кушаком. Придя ко мне, он взял меня за правую руку, и мы быстро пошли. Он привел меня в Медину, туда, где были дома святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Я не видел святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, но видел его дома. Их было 9, и они были из глины. В них жили благословенные жены святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. К северу от этих домов находилась глиняная мечеть, и во сне про себя я сказал, что это мечеть святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Утром после того, как я проснулся, я рассказал это своему учителю и передал ему книгу
Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам Айна Камаляти Ислам, зеркало достоинств ислама. После этого я отправился домой. Через 15 дней после прочтения этой книги мой учитель Маульви Сахиб приехал в Кадьян и принес там обет верности. Мия Валдин тоже принес обет верности. Хазрат Низамуддин Сахиб, давший обет верности в 1890 или в 1891 году, а до этого он встречался с обетованным Мессией, алейхиссалам, в 1883 или в 1884 году. Он повествует: однажды, когда я еще не дал обета верности, после молитвы Аср в мечети Мубарак, когда я спустился по старой лестнице и еще не переступив порога мечети, я встретился с двумя высокими людьми, одетыми в белую одежду. Они спросили меня: мы приехали издалека, скажите нам, где живет Мирза Сахиб, пожалуйста, покажите нам. Я сказал: давайте я отведу вас туда. Они сказали: нет, вы идите за нами, если он там наверху, то мы узнаем его. Они стали подниматься по лестнице, а я последовал за ними. Наверху они увидели, что там проходит собрание с участием Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. И Хузур алейхиссалам, сняв свой головной убор, сидел там. Когда они пришли на это собрание, один из них спросил: вас зовут Мирза Гулам Ахмад? Он, алейхиссалам, ответил: да. Затем он спросил: вы претендуете на то, что вы обетованный Мессия, алейхиссалам? Хузур алейхиссалам ответил: да. Тогда этот человек сказал: прежде всего я передаю вам приветствие ассаляму алейкум от Хазрата святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и затем от себя. Накануне я видел сон, в котором посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, положил свою благословенную руку на правое плечо Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам и сказал: это и есть Мессия, принесите ему обет верности и передайте ему мой салам, приветствие мира. Далее повествующий пишет: эти слова произнесли они, а не я, и мое сердце содрогнулось от этого. Я с рыданием помолился в мечети Мубарак, вознося мольбу ко Всевышнему Аллаху: да стану я жертвой на пути Аллаха за то, что Он так быстро принял мольбу моего господина, за такого грешного человека, как я. Начиная с этой ночи я стал получать прекрасные и радостные вести. Я увидел так много снов, что для того, чтобы записать их, понадобится целое поле бумаги. Я расскажу только один свой последний сон, и я благодарю Всевышнего Аллаха за то, что Он удостоил такого грешного человека, как я, чести принести обет верности Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам. В своем сне я увидел реку, текущую с востока на запад шириной около 1 мили, и очень чистую, как та река, о которой кто-то написал в своем стихотворении. Она чистая, словно чистый взгляд человека, пребывающего вдали от людей. Хузур поясняет, то есть чистого человека, предающегося чистым размышлениям. Далее он пишет, словом, вода была очень чистая и не несла никакой опасности, и я радостно купался в ней до тех пор, пока меня позвал Маульви Абдулла Кашмири.
बहुत दूर किनारे जनूब से बुलंद आवाज से कहा который в то время еще не был мусульманином Ахмади. कि आप नहा С южного берега реки он громко кричал мне: «О Муншиди, о Бабуджи, ты купаешься? कहते मैं नहा Посмотри на свое сердце, которое совсем высохло बावजूद от отсутствия духовной воды». Несмотря на то, что я плавал в воде, я услышал этот голос, произносящий: «Посмотри на свое сердце, которое совсем высохло от отсутствия духовной воды». И когда я посмотрел на себя, я сразу выпрыгнул на берег, увидев, что мое сердце действительно высохло без духовной воды. И набирая в ладони воду, я стал поливать ей свое сердце, но оно продолжало оставаться сухим. Я спросил: «Маульви Абдулла, от чего это происходит?» Он ответил: «Посмотри на восток». Когда я посмотрел на восток, я увидел большой мост, на котором находились дома Мирзы Сахиба. Я сказал про себя: «Мне не стоит туда идти, потому что там дома Мирзы Сахиба». Маульви Абдулла сказал: «Иди туда». И я снова сказал уже вслух: «Я туда не пойду». Услышав это, Маульви Абдулла заплакал и громко сказал: «Сходи хотя бы один раз». И тогда ради Всевышнего Аллаха я проплыл под мостом и оказался на восточной стороне моста. Я вышел на ровный травянистый берег, и когда я стоял на траве, с меня стекала вода. Хузур напоминает, он видит это во сне. Далее он пишет: «И из бывшего сухим сердца вода текла так, как она бьет из источника». Я в тот же день принес обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, и мое сердце обрело успокоение. Хазрат Хайрдин Сахиб, сын господина Мустакима Сахиба, который принес обет верности в 1906 году, повествует: «Я видел еще один сон». Хузур поясняет, до этого он уже рассказал один свой сон. Далее он пишет: «В этом сне Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам руководил пятничной молитвой так, словно это была молитва Ида. Для произнесения проповеди он, держа в руках священный Коран, пришел в комнату, расположенную в правой части мечети. За ним вошли 4 сикха в грязной одежде с угадывающимися под ней кинжалами. Мое сердце ощутило опасение, что они могут напасть на святого Хазрата. Но он благополучно сел на стул и, положив священный Коран на стол, стал читать его. И эти 4 сикха слушали чтение священного Корана. Через некоторое время они вышли из этой комнаты, утирая слезы, текущие из их глаз. И мне показалось, что они готовы разрыдаться и стать последователями Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Плача, они сказали на языке пенджаби: «Он призывает приносить пожертвования не без причины». И это означало, что они стали его последователями. Хазрат Маульви Абдур-Рахим Сахиб Найер, который дал обет верности в 1901 году, повествует: прочитав в каком-то писании обетованного Мессии алейхиссалам слова «Мое пророчество», я остановился и перестал читать дальше в связи с тем, что у меня появился вопрос, почему здесь так открыто написано о пророчестве. И после этого я 2-3 дня ни с кем не разговаривал. Наконец, на 3-й день мне было сказано в Откровении «Ля райба фих». В этом нет сомнения. Затем я уехал по делам службы, и там у меня появилась возможность больше читать. Я пополнил свои знания, и наконец наступило такое время, когда Всевышний Аллах, благословение Аллаха, привел меня в Кадиан. Хазрат Мия Абдур-Рашид Сахиб, который принес обет верности в 1897 году, повествует: «Меня и моего отца
побудил принести обет верности мой сон. कि हजूर एक चारपाई पर लेटे हैं Мне приснился сон, в котором я увидел, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сильно болеет и лежит на кровати. А Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам стоит рядом с ним и заботится о нем, как о больном человеке. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, опираясь на его плечо, встал с кровати. И, находясь в состоянии слабости, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, начал рассказывать о правдивости Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. После этого во сне я увидел, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, выздоровел, и его лицо засияло здоровьем. Я понял это так, что сейчас ислам начнет оживать посредством Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. Поэтому я принес ему обет верности. ज़ैनुल आबदीन वलीउल्लाह शाह साहब बयान करते हैं Хазрат Сайед Зайнуль Абидин Валиулла Шах Сахиб, который принес обет верности в 1903 году и был братом Хазрата Умми Тахир, матери четвертого халифа обетованного Мессии Мирзы Тахира Ахмада рахимуллаху тааля, рассказывает: в то время мне было примерно 7 или 8 лет. Хузур объясняет, он пишет, что ему было 7 или 8 лет, но Всевышний Аллах наставлял его. Он пишет: и я хорошо помню, что в нашем доме говорили, что кто-то объявил о своем притязании на то, что он является Махди, и что он видел во сне, как несколько ангелов сажают черные саженцы и говорят, что это саженцы чумы. Чума распространится по миру, и это является признаком его пришествия. वालिद साहब वहाँ शिफाखाने के В то время мы жили в поселении Рая, и мой отец был главным врачом больницы. कि किसी ने घर में आकर इतला दी Я увидел сон, в котором кто-то, придя к нам домой, сообщил о том, что едет наш дедушка. शिफाखाने की Поэтому мы побежали к нему навстречу. दीवार के मशरिक की जानब И я увидел, что мой дедушка проезжает на повозке с восточной стороны больницы. У него на голове был зеленый тюрбан, और सफ़ेद и у него было крупное лицо пшеничного цвета и белая борода. Уже появились первые лучи солнца, и он сказал мне: «Я приехал, чтобы научить тебя священному Корану». В эти дни я видел еще один сон, в котором на двери мечети поселения Рая было написано «Ля иляха илlallah Мухаммад Расулуллах», но надпись была тусклой. После этого я увидел, что пришел Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, имам времени, उसके बाद फिर и вошел в мечеть. Я вошел следом за ним. तशरीफ लाते हैं Ряды ставших на молитву были кривыми, सफ़ें टेढ़ी हैं मस्जिद की и он стал выравнивать ряды. कहते हैं हम उस ज़माने में अहमदी नहीं हुए थे В то время उस ज़माने में мы еще не были мусульманами Ахмади, बर्बाद हो चुके हैं и было известно, что мусульмане почти исчезли, и конец 13 столетия по хиджре является тем периодом, в который прибудет Хазрат имам Махди алейхиссалам, и следом за ним Хазрат Иса алейхиссалам. Хузур поясняет, это является обычными представлениями мусульман о том, что Иса алейхиссалам и имам Махди алейхиссалам это два разных человека. वालदा साहिबा Далее он пишет: «Моя мать с радостью рассказывала о прибытии имама Махди и Хазрата Исы алейхиссалам, и о том, что это время приближается. और सूरज ग्रहण का होना भी И она также рассказывала, что затмение Луны и Солнца в месяц Рамадан, которые уже произошли, были предопределены для времени прибытия Хазрата имама Махди алейхиссалам. अपना क्योंकि बचपन का था इसलिए नहीं लेकिन И хотя я был еще ребенком, कि मुमकिन है но Всевышний Аллах явил мне эти сны». Зур поясняет, вероятно, эти сны были следствием тех разговоров, которые происходили у них в доме. Но в повествованиях рассказывается, что поскольку было известно о прибытии Махди и Мессии, алейхиссалам, такие сны видели как взрослые, так и дети. Всевышний Аллах создал такую атмосферу, что эти сны видели и взрослые, и дети, и они являлись небесными сообщениями о наступающих событиях. सैयद डॉक्टर अब्दुस्तार शाह साहब का फिर अहमदी हुआ Поэтому вся семья Хазрата Саида, доктора Абдусаттар Шаха Сахиба, стала ахмадийской и приумножалась в искренности и преданности. का 1898 का बैत का सन है
फरमाते हैं Хазрат Мунши Казим Махбуб Алам Сахиб, давший обет верности в 1898 году, рассказывает: और ज़ोहर के वक्त Хузур алейхиссалам сказал мне: идите в гостевой дом вместе с Хамидом Али, и во время молитвы Зухр мы с вами снова встретимся. वहाँ खाना आया, Я пришел в гостевой дом, поел там, ज़ोहर की अजान, отдохнул मुझे पहले ही हामिद अली и साहब услышал азан, призывающий на молитву Зухр. चुनांचे में उसी हिदायत के मुताबिक Хамид Али заранее сказал мне: садитесь в первый ряд. Последовав этому наставлению, я пришел пораньше и сел в первый ряд. Потом пришел Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам и возглавил молитву. А после ее завершения он спросил у меня: когда вы хотите поехать обратно? Я ответил: Хузур, я останусь еще на 1 или 2 дня. Хузур сказал: вам нужно остаться минимально на 3 дня. На следующий день после молитвы Зухр я попросил принять мой обет верности. हमारे हालात से अब Однако Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: еще рано, останьтесь еще на некоторое время и узнайте о нас побольше. После этого дадите обет верности. В первую ночь в гостевом доме я увидел сон. Хузур объясняет: Всевышний Аллах наставляет посредством сна. Мусульмане не Ахмади и другие люди думают, что люди дают обет верности безо всякого понимания. И Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам легко принимал обеты верности. Однако Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам принимал обет верности только тогда, когда состояние человека позволяло это сделать. Когда он был удовлетворен тем, что человек убежден в правдивости обетованного Мессии алейхиссалам, он принимал его обет верности. Далее он рассказывает свой сон. «Я увидел сон, в котором с небес исходит свет, который входит в одно мое ухо, охватывает все мое тело, и затем выходит из другого уха и поднимается к небу. И потом он снова нисходит, подобно радуге, и он содержит в себе множество цветов: зеленый, красный, синий и другие. Словом, их настолько много, что их невозможно сосчитать». Казалось, что этот свет और ऐसा मालूम होता था осветил весь мир. दुनिया रोशन है और उसके अंदर इस कदर И я испытывал от него такое наслаждение и радость, что не могу описать это словами. इस ख्वाब का मतलब Пробудившись утром, я понял толкование этого сна. Он означал, что мне даруется большая часть небесных благословений, и мне следует принести обет верности. Основываясь на этом сне, на следующий день после молитвы Зухр, я попросил Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам принять мой обет верности. Однако Хузур тогда не принял мой обет верности и поставил условие: я должен оставаться в Кадиане 3 дня. На 3-й день после молитвы Зухр я сказал Хузур алейхиссалам: Хузур, мое сердце уже открылось, ради Всевышнего Аллаха примите мой обет верности. И Хузур принял мой обет верности на своей благословенной руке. После этого я вернулся в Лахор. इनका बैत सन भी 1898 है कि लाहौर Хазрат Мунши Казим Махбуб Алам Сахиб, давший обет верности в 1898 году, повествует: पहले वही रवायत पहले भी है, पहले भी इन्हीं की रवायत थी कि लाहौर में एक वकील होते थे, उनका नाम करीम बख्श था। в Лахоре жил юрист по имени Карим Бахш. एक दिन Он использовал в отношении Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам очень грязные слова. मैंने जवाबन Однажды во время дискуссии он сказал: кто говорит, что Иисус алейхиссалам умер? Я сказал: я докажу тебе, что Иисус алейхиссалам умер. Как только я сказал это, он так сильно ударил меня по лицу, что я потерял сознание и упал. वहां से चला आया तो अगली रात मैंने रोया में देखा कि एक Придя в себя, я пришел домой, и ночью я увидел во сне, что Карим Бахш चारपाई पर पड़ा лежит на разбитой кровати, под которой находится яма, в которую он медленно сползает, находясь в беспомощном состоянии. और मैंने उसे कहा कि मुझे रोया में बताया गया Утром я пришел к нему и сказал: во сне мне было сказано, что ты будешь опозорен. Через некоторое время его дочь, которая была вдовой, забеременела, не будучи замужем. Желая это вскрыть, он приказал ей сделать аборт, в результате которого умерла его дочь и еще не родившийся ребенок. Когда полиция узнала об этом, она начала проводить расследование. Он потратил много денег на то, чтобы это дело было замято, и он потерял всякое уважение людей.
От стыда даже не выходил из дому. Когда я узнал о случившемся, я пришел к нему и позвал его. Когда он вышел, я сказал ему: «Ты уже сполна вкусил противодействие обетованного Мессии, алейхиссалам, или хочешь добавки?» Он отругал меня грязными словами и вошел в свой дом, скрываясь от стыда. После этого он старался больше никогда не встречаться со мной из-за стыда. Такого рода события происходят в Пакистане с теми, кто причиняет зло мусульманам Ахмади, но по некоторым причинам я не рассказываю о них. Я делаю это потому, что обстоятельства сейчас там таковы, что эти люди будут притеснять мусульман Ахмади. Но Всевышний Аллах все равно отомстит тем людям, которые оскорбляют Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. Люди присылают мне письма, говорит Хузур, с рассказами о том, как Всевышний Аллах наказал противников Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, и как опозорил их. Придет время, когда об этих событиях будет рассказано. Однако, по милости Всевышнего Аллаха, вера людей в тех местах, где происходят события подобного рода, увеличивается. Хазрат Мауляна Гулам Расул Раджики Сахиб, давший обет верности Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам, посредством письма в 1897 году и имевший честь встретиться с ним через 2 года, повествует: Маульви Мамуддин Сахиб, который до моего приезда в Кадиян уже был там 1 раз, но вернулся оттуда с противоположными мыслями. Хузур поясняет, то есть он ездил в Кадиян, но не только не дал обет верности, но его противодействие еще больше увеличилось. Далее он пишет: в то время я неоднократно видел сны, и в одном из них я увидел, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, прибыл в Кадиян. Этот сон оказал на него влияние, и мы вместе с ним в 1899 году приехали в Кадиян и дали обет верности Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам. Когда мы пришли в мечеть Мубарак, Маульви Сахиб стал первым подниматься по лестнице, а я шел за ним. Я когда-то слышал, что не следует встречаться со святыми людьми с пустыми руками, поэтому я на секунду задержался на лестнице и вынул из кармана 1 рупию. Когда Маульви Сахиб встретился с Хазратом Сахибом, Хазрат Сахиб сказал: «Позовите мальчика, который стоит за вами». Когда я подошел, думая о величии Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, я заплакал от восторга. Но Хазрат Сахиб, алейхиссалам, положил свою благословенную руку на мою спину и стал успокаивать меня. Но я продолжал плакать, потому что вспоминал свои сны и то, что я видел святого пророка саллаллаху в Кадияне, и в дополнение к этому на меня нахлынули те чувства, которые я испытал, увидев Хазрата обетованного Мессию, алейхиссалам. Хазрат Чодри Ахмаддин Сахиб, давший обет верности в 1905 году, повествует: перед тем, как я еще не прочитал книг Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, в Равалпинди я увидел во сне гробницу Хазрата Дата Ганш Бахша. Но затем мне показалось, что это могила святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, которая была накрыта серебряным саркофагом, и рядом с ней стоял человек, державший в руках гирлянду из цветов. Затем он медленно погрузил свои руки цветочной гирляндой в могилу, и мне показалось, что он оставил эту гирлянду под пречистым телом. После этого похороненный в этой могиле, превратившись в 12-летнего мальчика, вышел из могилы и обнял меня. Лицо этого мальчика было похоже на лицо Мирзы Сахиба. Когда я подумал о том, как может святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, явиться живым, в то время как существует обещание Всевышнего Аллаха, что мертвые не вернутся в этот мир. Тогда я также подумал о том, что это является подтверждением притязания Мирзы Сахиба, претендующего на то, что он является тенью святого пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. В это время я проснулся, и мои глаза открылись. Я понял этот сон как свидетельство в пользу правдивости Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. Хазрат Махар Гулам Хасан Сахиб, принесший обет верности в 1898 или в 1899 году, повествует: «За год до своего обета верности я видел сон. В это время мы находились в Чаклалви, и в наш квартал пришел один мусульманин Ахмади.
мы запретили ему читать молитву в нашей мечети и набрать воды из колодца, потому что мы считали его вышедшим из ислама. Я видел во сне, что к западу от нашего колодца стоят дома американских священников. Эти дома расположены вдоль которых ведет в сторону запада. Вдоль дороги, которая ведет в сторону запада, и на ней стоит один человек, который запустил в небо бумажного змея. Я вижу его, еще одного стоящего на дороге человека. В этом доме священников я увидел разукрашенный трон, на котором сидел красивый мальчик и играл на свирели. Трон поднялся в воздух, и пожилой человек, запустивший змея, направил змея таким образом, что он коснулся головы мальчика. И как только это произошло, все превратилось в дым, не стало ни трона, ни мальчика. Лицо мальчика сначала почернело и затем превратилось в дым. Единственное, что осталось, это змей. Ему не было причинено никакого ущерба. Утром я пришел в мечеть Кабутран-Вали и рассказал сон Маулви Файзуддину. Однако он сказал мне: «Это все твои выдумки, оставь их». Далее повествующий рассказывает свой второй сон. Мы с моим братом шли по базару, который находился в индуистском городке. И мы увидели одного пожилого человека, читающего священный Коран. А когда мы возвращались обратно, мы увидели этого человека, все еще читающим священный Коран. Я подумал о том, что этот человек является истинным мусульманином и очень храбрым человеком, потому что читает священный Коран в индуистском городке. После того, как я дал обет верности посредством письма, я увидел фотографию Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и вспомнил, что он был тем самым человеком, который запустил змея в первом сне и которого я видел также и во втором сне. Тот же самый Хазрат Магар Гулам Хасан Сахиб, давший обет верности в 1898 году, повествует: «Однажды я ездил в Кадиан, и Хазрат Сахиб спросил меня: расскажи, как обстоит дело с чумой в Сиалкоте». Я рассказал ему об этом и вместе с этим один свой сон. Я видел во сне, что вооруженные полицейские охраняют наш дом. Хузур сказал: «Ваш дом будет спасен от чумы, и Бог охранит вас». И поэтому мы спаслись от чумы. Хазрат шейх Ата Мухаммад Сахиб, бывший деревенский писарь и счетовод деревни Манджаван, повествует: «После рождения своего сына Абдуль-Хака я приехал в Кадиан, и в мечети Мубарак я увидел сновидение, в котором Хузур прогуливался по мечети. В мечети стоял сундук, и Хазрат записал мое имя красными чернилами в одной книге и сказал: сообщи Бабу Фатхуддину о том, что теперь джальса не будет проводиться 13 декабря. В это время мечеть Мубарак еще не была расширена, и я увидел 7 писарей, сидящих рядом с дверьми мечети. Из всех этих 7 человек Хазрат Масих Мауд алейхиссалам подозвал только меня одного. Когда я попросил у Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам дать толкование этого сна, он сказал: 7 счетоводов станут мусульманами Ахмади. Хазрат Малик Гулам Хусейн Мухаджир, принесший обет верности в 1891 году, повествует: в Рахтасе мы слушали поминальные песнопения и поэмы, декламируемые нашим братом Мунши Гулабом Дином, потому что мы принадлежали к шиитскому течению Гали и пребывали в трауре. А мы декламировали книгу Миратуль Ашикин и другие книги. Иногда святые отшельники рассказывали нам повествования Хазрата имама Газали, Хазрата Аттара и других. Однажды кто-то сказал: если в наше время родится человек, подобный имаму Газали, автору книги «Светильник праведных», то если для того, чтобы увидеть его, нам придется пройти пешком 100, 200 или даже 400 миль, мы обязательно пойдем к нему. В это время Баба Кутубдин из Малаир Котла, который принес 2 книги обетованного Мессии алейхиссалам Тазихи Мауран, разъяснение целей, и Фатхи Ислам, духовная победа ислама, увидел во сне, что он ездил в Сиалкот, и там он встретился с Хазратом Сахибом. И поэтому он принял твердое решение поехать к нему. И он нашел его таким же самым и в той же самой одежде, каким он видел его во сне. И он привез оттуда его книги. Он встретился с Мунши Гулабуддином и дал ему почитать эти книги, сказав, что сейчас он уезжает к своей дочери, и у него есть 2-3 дня, чтобы прочитать их. Пожалуйста, прочитайте их.
Мунши Гулабуддин прочитал нам эти книги и сказал: эти писания намного лучше, чем писания Хазрата шейха Аттара, Хазрата имама Газали и других. Хузур поясняет, раньше он читал им другие книги, но когда он прочитал книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, он сказал, что его писания намного лучше их писаний. Далее повествующий пишет, в те же дни Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам объявил о том, что он принимает обет верности. Как только я, Мунши Гулабуддин и Мия Аллах Дата услышали об этом, мы втроем сразу написали письмо с обетом верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Это произошло, кажется, в 1891 году, когда Мунши Гулабуддин прочитал нам книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Я сказал ему: вы говорили, что если в наше время появится человек, подобный Хазрату имаму Газали, то если даже нам придется пройти 400 миль для того, чтобы встретиться с ним, то мы пойдем к нему. Мы уже принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, и уже опубликовано объявление, что совсем скоро состоится Джальса Салана 1892 года. Давайте поедем к обетованному Мессии алейхиссалам и примем участие в Джальсе Салана. И мы приняли решение втроем поехать в Кадиан. Мне надо было съездить в мой магазин, который находился на расстоянии 5-6 миль, и мы приняли решение, что через день мы отправимся в Кадиан. Но они не дождались моего возвращения и поехали на вокзал Карьяла-Вали, а я сел на поезд в Джехлуме, и мы с ними встретились в Карьяла-Вали. На следующий день мы приехали в Лахор и купили лепешек у пекаря. Люди сообщили нам, что в Баталу поезд отправится в 6 часов вечера, поэтому мы пошли погулять по городу. Мы посетили зоопарк и музей, вечером мы пришли на вокзал и купили билет до Баталы. В Баталу мы прибыли в 11 часов вечера. Мы хотели остановиться на постоялом дворе, но там было очень грязно и не было кровати, поэтому нам не захотелось там ночевать, и мы пришли в одну из мечетей, в которой мы и переночевали. Могущество Всевышнего Аллаха проявилось в том, что эта мечеть принадлежала Маульви Мухаммаду Хусейну Батальви. После утренней молитвы Маульви Мухаммад Хусейн Батальви спросил: «Гости, откуда вы прибыли?» Мы сказали Мунши Гулабуддину: «Вы образованный человек, поэтому поговорите с ним». Он сказал: «Мы приехали из Рахтаса, района Джехлума. Маульви Мухаммад Хусейн Батальви оказал нам гостеприимство и принес нам на тарелке кир, блюдо из сока сахарного тростника. Затем он спросил нас: куда вы направляетесь?» Мунши Гулабуддин ответил: «В Кадиан». Маульви спросил: «Что у вас там за дело?» Уважаемый Мунши ответил: «Мы едем туда в связи с притязанием Мирзы Сахиба и для участия в Джальсе Салана». Далее повествующий пишет: «Я забыл рассказать об одной вещи. Когда уважаемый Мунши Гулабуддин читал нам книги Мирзы Сахиба, наш брат Аллах Детас Тели сказал: то, что Мирза Сахиб сказал, что Хазрат Иса алейхиссалам умер, и тот Мессия, который должен был прибыть, это я, является непростой вещью. И сказавший это человек тоже непростой человек, и он исправит 1300-летнюю ошибку». Говоря коротко, такие разговоры мы вели с Маульви Мухаммадом Хусейном. Он сказал: «Вы сошли с ума. Если бы Мирза был хорошим и правильным человеком, разве мы не поехали бы к нему? Я не принес бы ему обета верности. Поэтому уезжайте обратно. Он просто открыл магазин, который не принесет прибыли. Поэтому не тратьте своих денег напрасно. Эта поездка не принесет вам никакой пользы». Услышав эти слова, мои спутники промолчали. Я сказал: те деньги, которые мы должны были потратить на дорогу, мы уже потратили, поэтому мы обязательно поедем туда. И мы вернемся только после того, как увидим его. Словом, он принес нам еду, мы поели и отправились пешком в Кадиан. Когда мы пришли туда, джальса уже началась, там собралось 25-30 человек. Она проводилась на возвышенности, там было разослано покрывало и сидело несколько рядов людей. Вечером в гостевой дом нам привезли зарду, плов, лепешки, мы поели, а уважаемый доктор Абдуль-Хаким организовал для гостей место ночлега. Для нас он тоже определил место для ночлега. Прошла ночь, и утром после завтрака к 10 часам мы пришли на место проведения джальсы. Туда пришел Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Иногда он был в феске, а иногда надевал на нее тюрбан, из-под которого была видна феска. Когда хузур стоял на покрывале, я сказал своим друзьям: посмотрите, можете ли вы где-нибудь увидеть такое лицо, излучающее свет? Если бы послушали Маулви Мухаммад Хусейна, то какими бы несчастными людьми мы стали. Хазрат Хаким Абдус-Самад, давший обет верности в 1905 году,
рассказывает о своих чувствах, которые он испытал во время встречи с Хазратом обетованный Мессия алейхиссалам. Он написал: Хазрат Сахиб в своей речи сказал, что Всевышний Аллах послал меня в качестве обетованного Мессии и сказал, что те люди, которые по причине недостаточного знания не могут принять решение относительно меня, должны чаще читать мольбу, которую Всевышний Аллах научил их читать в обязательной пятикратной молитве. «Ихдина сироталь мустаким сироталь лазина анамта алейхим». Они должны читать эту молитву в любом положении, когда они едут, когда сидят и когда стоят. И в течение 40 дней Всевышний Аллах откроет им истину. Я сразу последовал его наставлению, и не прошло еще недели, как я начал читать эту молитву, как мне открылась истина. Во сне я увидел, что я нахожусь в мечети квартала, в котором живет господин Хамид. Туда пришел Хазрат, обетованный Мессия алейхиссалам, и я хотел подойти к нему, чтобы пожать ему руку, но меня остановил один слепой. Я хотел подойти к обетованному Мессии с другой стороны, но этот слепой маулви снова остановил меня. Но в третий раз я опередил его, уже готовый пожать руку обетованному Мессии, но слепой маулви снова помешал мне. Я сильно рассердился на него и поднял руку, чтобы ударить его. Но Хазрат Сахиб сказал: не проявляйте гнева и не бейте его. Я сказал: Хузур, я хочу пожать вам руку, а он останавливает меня. После этого мои глаза открылись, и я проснулся. Утром я рассказал свой сон уважаемому Мир Касыму Али, уважаемому Мольви Махбубу Ахмаду и уважаемому Кадыру Бахшу, строителю. Уважаемый Мир Сахиб сказал: запиши этот сон на бумаге. Я записал его, затем он сказал: в конце напиши: посредством этого сна я приношу вам свой обет верности. Я написал это в конце, а уважаемый Мольви Махбуб Ахмад, который не был мусульманином Ахмади, сказал: ты хорошо знаешь своего отца, теперь он не позволит тебе жить в своем доме ни одной минуты. Словом, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам ответил мне: твой обет верности принят, теперь даже если кто-то обрушит на тебя ругань величиной с гору, не отвечай ему. Это были те несколько повествований, которые я успел рассказать за это время. Пусть Всевышний Аллах дарует возможность потомкам этих святых людей оставаться связанными с общиной, с полной преданностью, и дарует каждому из вас возможность увеличиваться в вере и убежденности. В настоящее время в Кадиане идет подготовка к Джальсе Салана, которая начинается завтра. Иншаллах. Молитесь Всевышнему Аллаху, чтобы Он благословил эту Джальсу во всех ее аспектах. А ее участники должны приложить усилия, чтобы извлечь из своего участия в Джальсе максимальную пользу. Туда приехало много гостей со всего мира. На сегодняшний день там уже находятся гости из 22 стран. Я хочу сказать им, чтобы они старались достичь той цели, ради которой они туда приехали, и проводили свое время в мольбах. Если у них будет возможность, они должны обращаться с мольбами к Аллаху там, где это делал Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Больше всего молитесь о развитии общины и молитесь о спасении от врагов. Словом, большая часть ваших молитв должна быть об Ахмадияте. Молитесь также за всю мусульманскую умму. Пусть Всевышний Аллах направит всех мусульман на прямой путь, наставит их и дарует им возможность принять имама времени. В настоящее время сложилась очень плохая ситуация в мусульманских странах, особенно в странах Ближнего Востока и особенно Сирии. Мусульмане Ахмади этих стран пишут мне, говорит Хузур, что там сложилась настолько плохая ситуация, которую невозможно себе представить, находясь за пределами этих стран. Поэтому много молитесь за людей, живущих в этих странах, и за мусульман Ахмади этих стран. Да убережет их Всевышний Аллах от всякого зла и мучений. Пусть Всевышний Аллах дарует разум правителям и тем людям, которые воюют между собой в этих странах, чтобы вместо того, чтобы воевать, они вместе решали свои проблемы, стараясь понять друг друга. Экстремисты и враги ислама стараются извлечь выгоду из этого положения, и по этой причине ситуация еще больше ухудшается. Да уничтожит Всевышний Аллах эти две группы за то, что они делают, стараясь опозорить ислам.
чтобы они не смогли этого сделать. ये कोशिशें कर रहे हैं, И пусть Всевышний Аллах сделает так, ये नाकाम हो। чтобы तот прекрасный образ ислама, जमात अहमदिया दुनिया को दिखा रही है, वो दुनिया पर वाज़ेह который являет миру Ахмадийская мусульманская община, अल्लाह ताला открылся миру, और हमारे इरादों, हमारी कोशिशों में बरकत डाले। и чтобы Всевышний Аллах благословил наши намерения и стремления, и мы увидели весь мир हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले हम देखने वाले под духовным знаменем святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. जो मौजूद हैं, Поэтому, говорит Хузур, я призываю всех приехавших на эту джальсу в Кадьян, чтобы они уделили особое внимание этим мольбам. इसके अलावा इस जुम्मे के बाद नमाजों के बाद मैं 3 जनाजे भी पढ़ाऊंगा। Кроме этого, после пятничной молитвы я возглавлю поминальную молитву по 3 покойным. प्रोफेसर बशीर अहमद चौधरी साहब का है। Имя первого из них господин профессор Башир Ахад Чодри Сахиб, сын уважаемого Чодри Сираджуддина. Он скончался после непродолжительной болезни 2 ноября в возрасте 68 лет. 2010 के साने Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. टाउन में थे। 28 мая 2010 года во время нападения террористов на Ахмадийские мечети в Лахоре он находился в мечети Нур в квартале Модель Таун. В него попало несколько пуль, и он получил тяжелые ранения правой руки и бедра правой ноги. 1,5 года его постоянно лечили врачи и специалисты. За это время он претерпел тяжелые физические и нравственные страдания. Но несмотря на это, он проявил большое терпение, мужество и смелость и не произнес ни одного слова жалобы. После прохождения курса лечения он начал ходить, но по предопределению Всевышнего Аллаха он скончался в прошлом месяце. Он соблюдал все молитвы, любил священный Коран и был очень искренним человеком, всегда готовым к служению общине. हमेशा कमर बस्ता खिलाफत के साथ वाले हम Он сильно любил Ахмадийский халифат. अंग्रेजी Он имел диплом магистра по английскому языку и по экономике. पंजाब यूनिवर्सिटी में अंग्रेजी के उस्ताद, Сначала он был назначен профессором английского языка в Пенджабском университете, затем стал советником ректора этого университета. А до этого он был преподавателем английского языка в Государственном колледже. Он является автором 6 учебников по английскому языку, по которым учатся в школах. Он также писал стихи на английском языке. Он имел честь служить общине своей области в отделениях Вакфинау и образования. А его дом, находящийся в квартале Гульбар, в течение 20 лет был молитвенным домом. Он активно участвовал в финансовых пожертвованиях. Покойный, кроме жены, оставил 5 дочерей и 2 сыновей. Пусть Всевышний Аллах дарует всем им терпение и мужество и возвысит покойного степенями в раю. जो 17 दिसंबर 2012 Имя второго покойного господин Бабур Али, который погиб 17 декабря этого года в аварии в возрасте 30 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Это было тоже мученичество. Вместе с главой общины района, уважаемым шейхом Абдуль-Кадыром, он ездил по делам общины. Поскольку это произошло во время его служения общине, поэтому он является мучеником. Около 7 часов вечера они возвращались домой, дорога была узкой, опустился туман, и неожиданно им навстречу выскочил трактор, который столкнулся с их мотоциклом. Бабур Али и шейх Абдуль-Кадыр получили очень тяжелые ранения. Авария произошла вдали от населенных пунктов, поэтому люди узнали о ней спустя некоторое время и сообщили об этом в полицию. Их повезли в больницу, но господин Бабур Али, который управлял мотоциклом, получивший тяжелые ранения правой руки и груди, в дороге умер. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный был человеком с доброй природой. Он был очень трудолюбивым, повинующимся Аллаху и преданным человеком, посвятившим свою жизнь служению общины. Он с большим усердием и энтузиазмом занимался установкой спутниковых тарелок для приема канала МТА. Его отец умер, когда Бабур Али был еще ребенком. У покойного осталась пожилая мать и сестра, которая уже замужем. Пусть Всевышний Аллах дарует его матери и сестре терпение и мужество. Покойный был муси, он похоронен на кладбище Бахшти Макбара в Кадьяне. Уважаемый Абдуль-Кадыр тоже получил серьезные ранения. Молитесь за него, чтобы Всевышний Аллах даровал ему полное и быстрое исцеление.
Имя следующей покойной госпожа Рубина Нусрат Зафар, которая была женой уважаемого Мирзы Зафара Ахмада, мученика из Лахора. Проболев около 2 лет раком, 3 декабря этого года она умерла. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ее муж обрел мученическую смерть 28 мая 2010 года в мечети Дару-Зикр в Лахоре. Она с большим терпением и мужеством перенесла этот удар. Когда тело ее мужа привезли к ним в дом, она сказала: никому не следует плакать по случаю мученической смерти. И она никому не позволяла плакать. И всегда говорила: мы должны довольствоваться решением Всевышнего Аллаха. Хузур говорит, несмотря на то, что из ее глаз текли слезы, покойная проявляла большое мужество и стойкость и успокаивала всех членов семьи. Вместе со своим отцом какой-то период времени она находилась в Сьерра-Леоне. После свадьбы в 1988 году вместе со своим мужем она уехала в Японию и там служила общине в качестве главы женской организации Токио и секретарем отдела Ислам Иршад Национального комитета общины Японии. Она участвовала в процессе обучения и активно совершала финансовые пожертвования. Она пожертвовала свои золотые украшения на нужды общины. В 2004 году она вернулась из Японии в Пакистан, и там она имела честь долгое время служить общине. Она была заместителем главы Тарика Джадид квартала Байтун-Нур и главой женской организации общины в квартале Фахрия Таун в Лахоре. Она имела прочную связь с Ахмадийским халифатом и была предана общине. Она регулярно слушала проповеди по МТА, записывала наиболее важные моменты проповеди, рассказывала их в различных местах на различных мероприятиях. В период всех своих мучений она вынесла с большим терпением и не произнесла ни одного слова жалобы. Как только она получала в виде подарка даже небольшую сумму денег, часть их она сразу же жертвовала. Ее младший брат, который был финансовым секретарем, говорил ей: делайте свои взносы один раз в месяц. Она сказала: нет, взносы нужно делать сразу, как только получил какие-то средства, чтобы не было замедления в делах, связанных со Всевышним Аллахом. В 2011 году, когда ей стало чуть лучше, она приехала сюда, в Великобританию. По милости Всевышнего Аллаха она проявила большое мужество, своих детей у нее не было. Пусть Всевышний Аллах возвысит всех 3 покойных степенями в раю. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.